чтобы она не портила башенные стены и не наносила никакого ущерба. Посмотрите, пожалуйста, на пол. Мы тоже провели некую реконструкцию с тем, что здесь было, потому что пол прямого башни был покрыт деревянной половой доской, сверху был линолеум. Нам захотелось посмотреть, такой прям вау-эффект, нам захотелось посмотреть, что находится внизу. Мы обнаружили здесь кирпичную кладку, она не старая, она как бы такая